За маму боится хуля. Так еще бы. Кардан вариант не закончился еще. Он, по-моему, начинается... он только сегодня... или как, или что, или нет? Позавчера он начался только. Месяц же идет, он никто же идет. Короче, не знаю, у меня плохое предчувствие. Что-то какие-то палки сырые. Не гони. Всем салам, разводим костер. С быдла. Да. Хули тебе надо? С удмуртским было. Быдло по-украински .комп. .комп? Слышишь, долбоёб, блядь, гори, сука. Бля, гори, брат. Долбоёб прикурить не найдется. Да, конечно, Валера. От души, брат. Валера, давай покурим. Покурим? Покурим, Валера. Все, пиздец. Нихуя, короче, не будет картошки у нас. Почему? Ну, блядь. Надо еще побольше вырыть яму. Давайте станем, типа, давай вообще палатку надо вот тут поставить и все проблемы решаться. Надо было жить бездорожника покупать просто и угли. Мы что, миллионеры, что ли? Что такое? Вот, деньги валят.